В процессе нормального дыхания воздух проходит через нос вниз по трахее, во все более мелкие дыхательные пути, называемые бронхами. Бронхи разветвляются на бронхиолы и в конечном итоге на маленькие, похожие на виноградные грозди, группы тонких мешочков, называемых альвеолами. В альвеолах происходит обмен углекислого газа крови на кислород. Пневмония – это серьезное инфекционное заболевание или воспаление легких. Альвеолы наполняются гноем и другими жидкостями, препятствующими поступлению кислорода в кровь. Если в крови слишком мало кислорода, клетки тела не могут правильно работать. Пневмония влияет на работу легких двумя путями. Лобарная пневмония затрагивает сегмент, долю легкого. Бронхиальная пневмония или бронхопневмония затрагивает участки по всей поверхности обоих легких. Пневмония – это не одно заболевание. Она может иметь свыше 30 различных причин. Есть 5 основных причин пневмонии. Первая – бактерии. Вторая – вирусы. Третья – микоплазмы. Четвертая – другие инфекционные болезни, такие как грибы, включая пневмоцистит. Пятое – различные химические вещества. Если у вас симптомы пневмонии, немедленно вызывайте врача. Ранняя диагностика и лечение является важным даже при большом количестве эффективных антибиотиков.